Вы установили uh, много 26 тижня, да. 26-го, И что показало в первые дни работы? Первые Сколько дни работы уже еще не вывозили мусор, так как он ловит только верх, поверхностный весь мусор, это пластик и стекло, то что плывет, то что мы в принципе собирали. А на сегодняшний день так, мы установили онлайн камеру, которая Транслирует 24 на 7 происходящее с уловителем и мы следим, как вообще наполняется он, какие моменты, и вечернее время, и утреннее, и вот сейчас будет там похолодание, да, то есть это все за этим будем наблюдать. Значит, на сегодняшний день корзина заполнена где-то на процентов на 70 уже. А насколько разрахована корзина? Корзина шестикубовая. Но опять же в глубину она имеет глубину свою, да. Но вес и пластик, и бутылки, они тонуть там не будут, они будут складываться и мы их будем обслуживать. Обслуживать будем мы их, потому что было такое решение, что пластик и стекло можно сдавать на переработку. По как минимум это можно собирать. И зачем это выбрасывать опять же на полигон? Остальное весь мусор, который там будет складываться мы, естественно, будем вывозить на полигон. То есть сейчас планируется в процессе рядом установить э, такой резервуар, да, можно сказать. Это мусорная лодка, которая в Харькове, если видели, синяя, она будет установлена рядом с уловителем. И чтобы постоянно машины не гонять туда, да, ну, дабы не тратить экономические да, финансы и топлива, мы будем его наполнять, этот контейнер. Как только он там наполнится, машина приехала, забрала, вывезла.